Всем привет, вася. с вами Жека. Короче, сегодня с вами хочу поговорить об одной из самых важных и насущных проблем. Значит, в стране у нас то, что ниже спины, доллар растет, гривна падает, поэтому надо что? Причем тут, вы сразу валить из страны? Надо экономить. А если уже это не поможет, тогда уже валить. Шучу. Ладно. На чем можно реально сэкономить? Посмотрите. Вот Самое простое. Покупки у вас, да? Вот вчера мне жена написала список продуктов, которые я должен был купить в магазине. Значит, написала мне купить килограмм сыра. Я вместо этого купил полкилограмма. Вместо буханки хлеба купил полбуханки. В мебельном надо было купить диван-кровать, но мы же экономим. Поэтому я купил только кровать. Да. Дальше. Электроэнергия. Да. Значит, мне тут друган из Запорожья магнит подогнал. Ну, типа, присоединяешь его к счетчику, и он назад показатели мотает. Так вот, магнит оказался настолько сильным, что мне государство за прошлый месяц уже 160 гривен должно. Вот. Дальше. Хорошо можно экономить на туалетной бумаге. Значит, идете в своем подъезде на первый этаж, выгребаете из почтовых ящиков всю политическую рекламу. Вот. Ну а что, и с экономической точки зрения хорошо, чем не туалетная бумага. И с другой стороны, кто откажется этими слухами народа, попу потерять. Да. Дальше, значит, телефонные разговоры. Значит, я, чтобы меньше тратить денег на телефон, начал говорить без мата. Да. И что вы думаете? Я теперь в день на два часа меньше по телефону говорю. Да. Дальше, значит, много денег у меня уходило на интернет. И я решил воспользоваться интернетом соседа. Ну, захожу к нему такой, звоню в дверь, говорю, это вы это, праздновали день рождения вчера до полуночи? Он говорит, что? Мне день рождения 10 октября было. Я говорю, а, -а, -а, -а. а, сколько вам исполнилось? Он говорит, 30. Я говорю, ну, с прошедшего. А смотрите, вроде и человеку сделал приятное, и пароль от интернета узнал. 10.10 10 1984 Вот. Дальше. Значит, во все времена очень правильная статья расходов – это, Вася, отказ от путешествий. А если быть точным, то отказ от путешествий на троещине. Поверьте мне, если вы в темное время суток вася, не будете путешествовать по троещине, вы сэкономите все, что у вас есть. Экономия, конечно, экономия, но одно я вам могу сказать точно. На чем нельзя экономить, так это на здоровье. Так что теперь паленую водку я в магазинах не покупаю. На чем еще можно сэкономить, так это на курье. О, слышь, Вася, есть сэкономить? Спасибо. А еще есть? Я просто экономлю. Спасибо. Да. Ну что, Ася, на этом, наверное, все. Потому что нету времени. А время это что? Правильно. Время это деньги. А деньги в наше сложное время надо что? Правильно, Ася, экономить. С вами был Жековася. Экономьте четко и не косячьтесь. Слава Украине!